мои уста, да прославится Твое Святое имя здесь, на этом месте. Слава нашему Господу, Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Дорогие мои родненькие, я очень рада вас всех видеть, Боже. И знаете, каждый раз это очень трепетно здесь стоять, мой призыв к пожертвованию, Господи. И о чем я хочу сказать, знаете, то, что Бог кладет на сердце, и у нас вчера была потрясающая встреча, у нас был вчера женский завтрак, и знаете, так здорово, что есть церковь, здесь братья, сестры, мы вчера так хорошо общались, и Лиен нам проповедовала, слава Богу, за Сэм, что он дал нам возможность слышать слово, и за бабушку, слава Богу, за Олечку, спасибо, дорогие мои. И знаете, нам и Лиен вчера говорила о Рождестве, сейчас приближается праздник Рождества, и мы... Готовим свои сердца для того, чтобы еще и еще прославлять его за то, что он родился для нас, для каждого из нас. Илиен нам говорила, как, как хорошо нам с ним. Это наша сила, это наша любовь, это наш, наше все. Без Христа человек не может ничего достигнуть в этой жизни. Я не знаю, в это сложное время. И нам так важно, когда мы приняли. Я знаю, когда я еще была девчонкой молодой, и мне бабушка когда-то в автобусе сказала, «Деточка, треба, чтобы он народился в твоем сердце». И Он родился в моем и твоем сердце. Мы же не просто здесь сейчас, дорогие мои. И я знаю, что Он родился для того, чтобы провести нас в это сложное время. У нас нелегкое время сейчас. И мы так нуждаемся в Нем. Слава нашему Господу, что Он пришел в этот мир, чтобы спасти нас. И я думаю, нам очень важно понять, что с каждым днем мы приближаемся не только к праздникам, но еще к Господу. Да? И нам очень важно нам делиться Христом. Я когда-то возле православного храма сидел парень, я не знаю, не каждому ты будешь давать милостыню, и не каждому ты будешь покупать еду. Но это было в другом городе. И знаете, меня Бог побудил, я подошла к нему, и я купила ему еды, я купила ему попить. И знаете, он на меня поднял глаза, и ось, слезы. Ну, то есть люди, как важно нам принести Бога в жизнь людей. И когда он рассказал мне свою историю, это просто, я не знаю.